Всем хай! С вами Полина Сивакова. Сегодня у нас будет три темы небольшие. Я вам расскажу про свой канал, про Вива Видео и про Магиста. Приступим. Значит, я на моем канале буду выкладывать все. Я буду про, снимать Little Spot рассказывать э, про них буду, короче, э, не только это делать, буду выкладывать видео с Магиста, перейдем к нему потом, буду выкладывать видео с Вива видео, э, буду э, снимать для вас разные интересные места, где я побываю, ну как бы все то, что я сейчас могу перечислить надо сначала сделать это. Так, перест, э, приступим к Вио Видео. На Вио Видео мне очень нравится. А ты когда только вот есть один минус Вио Видео. Ты когда снимаешь, нажимаешь и удерживаешь, чтобы снимать. Но есть хитрая ловочка Ты сначала снимаешь, находишь Вио Видео и ремонтируешь. Вот. Там можно поставить эффекты, много разного. Как бы очень интересно. Больше всего мне нравится магиста. Когда ты магиста, сначала ты снимаешь, фотографируешь там себя. Вот. Там не только себя, что хочешь. Потом выбираешь это. Там э, монтаж делаешь, музыку можно свою, можно... который которая тебе донат, ее можно даже и, просру, и прослушать. Вот. Как бы создаешь и можно выложить. Очень легко. Только чтобы выложить, это нужно сохранить видео. Это тоже просто нажимаешь сохранить. Там можно в свой альбом, можно там какой-то любой. Там. Вот. Как бы это все. Всем пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал, если вам нравится мое видео. А плохих комментариев не принимаю. Всем пока.